Всем привет! Сейчас покажу, как играть песню 6.1.2 с нового альбома Дельфина. Вот. Песня играется простым, несложным перебором. Вся песня состоит из четырех аккордов. Первый аккорд — это соль минорная на полтона ниже, то есть соль минор бемоль. Вот этот вот аккорд. Сейчас показываю, как играется куплет. Значит, с него начинаем. Потом идет ми. Потом идет аккорд ля. И до минор. Все. На этих четырех аккордах строится куплет. Припев у нас опять соль минор бемоль. Затем ля. Затем ми и до минор. И касательно перебора. Играется шестая, четвертая, третья, шестая, четвертая, третья, четвертая. Ну вот, собственно, все. А припев там просто дисторшен. Весьма классная песня.